вы не в состоянии одну минуту, вы не в состоянии понять, что такое погиб человек понимаете или нет? этот человек воевал там дети войны уже умерли давно вот так те, что воевали, их нету у нас еще 100 лет будут дети войны мой дед мой дед тоже воевал, вот так, и тоже не вернулся вот так а я сейчас воюю а вы сидите здесь, рассказывайте сказки. За что? За вас, чтобы вы сидели, орали мне в глаза, вот, Чтобы вы жили здесь спокойно, поняли? Вот так. Ну, мое предложение, мое предложение. Голосуют только жители города Павлограда. Не хочу стоять. Стоять. Одну минуту.